Ja!

Сегодня у нас конкурс, посвященный телесериалу 5 баксов нет». Вопрос будет о сцене дружеского чаепития, Это когда главным прям героем нашим ребятам пришли в гости еще четыре героя. Это так называемая банда цыган. Они там веселились, пили чай, там танцевали, пили песни, там играли в доктора. Ну, короче, было весело всем и, и не скучно вопрос будет касаться сцены предшествующей этому веселью. Именно в сцене дегустации чай. Это когда Бабай, там был такой парень, у один из умнейших парней в мире, закончил несколько университетов, которые хорошо разбираются в разных чаях и травах, ему дали для дегустации чай. И вот я просто сейчас поговорю правду. Он перечисляет, чего, э, э, что есть в этом чае. Бадьян есть, пяха ядовитая есть, пыре есть. А потом говорит, чего нет в этом чае. Вот в этом и заключается, собственно, вопрос. Вы должны ответить, чего нету, не было в том чае, который пил баба. Ну а теперь, собственно, о призе нашего конкурса. Поскольку я эколог зоозащитник и человек, который вообще в принципе волнуется о здоровье всего человечества, то и подарок нас будет соответствовать. том скоро и зима и нужно будет согреваться. Поэтому наш подарок. Паран Чай из -э корневища Валерианы Корневищенска. Очень нужный подарок в зимнее время. И вечер по вечерам будет вас согревать у вас будут спокойные нервы и будет у вас все нормально. Всем до встречи, Вини Грет Форрера. Все, пока. When each wave comes a-rollin' huh? in We will duck or swim And we'll float and thunder And then up for air Pie is rich, oh, pie is rich ah, So now why do we care? Boom, boom, boom I love to be beside your side Beside the sea, beside the seaside By the beautiful sea